В общем, заскрипел руль на машине. Примерно, я не знаю, будет слышно, нет, но попробую показать. Вот. Посмотрев видео, там комментарий, начал решить с простого. Ну, звук такой, что как резину трет. Резинка, потому что так скрипит резина. Вот. Многие там есть версии, в интернете посмотрел. Там что только нет. И подвеска, и стабилизатор, и там... Но самому с простого решил начать с пыльника, который вал вот это рулевой входит в рулевую рейку. Там пыльник стоит за педалью тормоза. Вот. И почему? Потому что даже вот при маленьких при маленьких тычках, вот, потому что железо так бы при маленьких этих, ну, не скрипело бы, я так думаю. Оно бы скрипело при больших. А так вот резинка, мне кажется. Ну, в общем, сейчас попробую прислонить. Вот. Сейчас будем разбираться, попробуем, что там сделать можно. В общем, вон там пыльник находится. Вот он стоит. Сейчас мы попробуем показать. Я вот эту штуку сюда вот вставил и пшикнул в разных местах, в 3 местах. Вот. И скрип пропал. Использовал я вот с тефлоном специальная штука такая, удаление скрипа петель. Я в кухонной мебели это использовал, чтобы не скрипели петли. Сейчас попробую. Вот такая штука. Смазка с тефлоном для петель и замков. В общем, скрип. Все, пропал. Теперь все четко. Посмотрим, надолго ли хватит. А то иначе, говорят, надолго не хватает. Надо разбирать его, вытаскивать и смазывать там смазкой определенной. Ну так, после как смазал, проездил целый день. К вечеру опять появился скрип. Вот, попробую. Не сильно, не такой, как в тот раз. Не такой, как в тот раз, но скрип вернулся. Сейчас попробую туда дальше засунуть этот смазку побольше. Засунуть. Пока, если не получится, то уже точно буду снимать. Там как бы 3 болтика всего, да, и все. Вытащить ее. Не знаю, чем смазать. Посмотрим, чем смазывает такую резину. И обратно поставим. Или же, если не поможет вообще, выписать, заменить. Ну так, будем дальше смотреть. Купил я вот такую смазку силиконовую. У нее очень удобный носик. А почему удобно? Потому что снять я не смог этот пыльник. Вот, я поэтому снял этот вал, открутил болт, поднял кверху. И вот что вниз идет от рулевой рейки этот полувал такой. Я оттопырил отверткой там резинку, которая вокруг него. И туда вот этот носик засунул тюбика и вдавил, не знаю, половину тюбика туда. Это смазки. Вот. Поездив минут 15, может чуть больше, я еще разогрел феном туда. Тоже оттопырил отверткой
и горячий воздух феном строительным, чтобы он пожиже сдал, может, куда там затек, где надо. Поэтив минут 30, наверное, 30, да, 20-30 минут, звук пропал. Теперь уже второй день, уже ничего нет.